Я очень много чула про ваш чудовый пристрой под названием «Что это и с чем его куштуют на самом деле его ни с чем не нужно кушать. Это устройство, которое при размещении его возле тела защищает здоровье, восстанавливает иммунитет и восстанавливает здоровье. За счет чего? За счет того, что оно препятствует влиянию на тело электромагнитных излучений. На сегодняшний день во всем мире повышен электромагнитный фон. И в медицине уже несколько лет существует понятие электромагнитного смога. Собственно, это объясняет, почему последние годы настолько повышен уровень всех хронических заболеваний. те болезни, которые еще в мою студенческую пору считали старческими, онкология, студенческо-сосудистые катастрофы, эндокринология, на сегодняшний день этим болеют все, даже молодежь. Я начал искать какие-то новые пути, новые альтернативные решения, новые технологии около года назад и нашел эту технологию. Я как врач рекомендовал бы всем и каждому, почему? Это как защита, знаете, как зонт. Как зонд, это защита от электромагнитного излучения. Никаким образом не контактирует с организмом, никаким образом не влияет. Это всего лишь защита от внешних, агрессивных факторов. Только у человека нет рецепторов, которые отвечали бы за восприятие электромагнитного фона и за восприятие радиоактивного фона. Сколько да. нужно часу находиться под этим Минимально из рекомендованного 40 минут два раза в день, чтобы очистить организм. Помимо того, что прибор защищает от внешних факторов, очищает на, э, организм от накопленного задельника магнитного воздействия. И воздействие бытовой техники, и воздействие человека на человека. Ничего не излучает, и для организма это не вредно, в принципе можно бесконечно долго находиться. Здравствуйте, у меня Ольга, 27 лет, мама в декрете. скажите, для чего существует, какие проблемы решает этот устройство и где его можно приобрести? проблемы решаются абсолютно разные. От насморка до новообразований у нас очень много примеров абсолютно разных недугов. И самый ближайший ко мне конкретно пример. Да, давайте так, самый для вас. Пример – это результат моего ребенка. У нас врожденная гемангиома, это сосудистое новообразование, доброкачественная опухоль. Наш случай был неоперабельный, вот, и, собственно, традиционная медицина нам выхода как бы не предлагала, кроме как ждать. Ждать, надеяться, молиться. Вот, ну, посчастливилось познакомиться с продукцией. За два месяца использования базового продукта каждое пятно, каждое новообразование уменьшилось в диаметре на 5 мм последующие 4 месяца они превращались как ну, в корочка, как ранки, когда вот у деток, то есть они корочка просто отшелушиваются, и в глубину они тоже уже уменьшаются белые просветы конкретно, то есть врачи в шоке, у нас постоянно мы на учете у хирургов, вот, и не разводят руками, говорят наверное классный хороший иммунитет, и он, ну да. Приобрести продукцию можно в нашем официальном шоуруме в центре города в Пример-Паласе. Ну вот. Также можно получить информацию, консультацию у партнеров компании, у людей, которые уже воспользовались продуктом и имеют опыт. Для меня, как для матери, будущее моего ребенка, естественно, это моя ответственность, мое большое переживание. И в нашей семье лакей – это жизнь и здоровье всех моих близких. Это наше будущее. Скажите, пожалуйста, сколько років находится этот продукт на рынке сбуту и какие его достижения? На протяжении всего времени, сколько я пользуюсь продукцией, это масса результатов у людей, у моих знакомых, у меня лично благодаря продукции использовала я три базовых лакея, бифренды и ультратемперы. Я избавилась от таких недугов, как безжелоберная невралгия, бронхиальная астма. У меня выровнялся сердечный ритм, и в принципе я чувствую себя очень защищенной. Более того, мои знакомые, которым я рекомендовала, у них результаты По псориазу по щитовидной железе, по диабету второго типа.